Я надела комбез, в котором катаюсь на сноуборде. Не просто так. Он мне приехал в ВБ. Девочки, ладно, и мальчики тоже. Это балаклава. Кажется, в балаклавах есть какая-то нотка такая секси. И основная часть, в них тепло кататься. Она какая-то тоненькая. Здесь есть отверстие для наушников. Либо чтобы уши слышали, не знаю. То это все проклеено. Тут еще сетка, чтобы дышать было удобно. Видно? Тут сетка. Обожаю. Только что сделала укладку на край.